почему твой век недолог, уважаемый биолог, дорогой профессор кислых щей? Бьются уже 300 лет над секретом долголетия, а его давно открыл Кощей. Я хитер, я зол и жаден, груб, жесток и беспощаден. Хладнокровно действую мечом. Незнакомы мне сомнения, сдал я сердце на хранение. И не сожалею ни о чем. Утром чахну я над златом, днем слоняюсь по палатам. Скучновато жизнь моя течет. Я бессмертен, то есть вечен, потому что бессердечен. Или может быть наоборот. Так что, дорогие детишечки, главное — спокойствие.